Враження це те, що залишається у свідомості людини, якщо не назавжди, то на довгі роки. Тож, якщо хочеш, щоб твій подарунок на день народження чи річницю пам'ятала довго, даруй одразу відчуття, не витрачай сил на пошук чогось матеріального. Есть такой ряд людей, у которых, говорят, есть все, и их нечем удивить. Вот таким впечатлением в подарок удивить легко. Как сказала моя лучшая подруга, это был самый лучший подарок в моей жизни, потому что обычно дарят либо, там, грубо говоря, вазу, какую-то ручку, либо деньги. А то, что уходит, и потом не запоминается. А такое яркое впечатление, которое она получила, турецкую баню с пенномыльным массажем, она потом позвонила с таким позитивным морем просто эмоций, отблагодарила и, Мне, как як это было безумно приятно. і я зрозуміла, що так, да, я не ні с подарком. Стрибок з парашутом чи урок танців, обгортування шоколадом чи індивідуальний кіносеанс, вечір на яхті чи майстер-клас з приготування суші. Неважливо, що саме це буде. Головне все має бути незабутнім. День рождения у папы вчора было, и так, що сьогодні якраз. Воплотилась его мечта, как он сказал, 30 лет не сидел на лошади. Я вообще лошадей люблю, они это знают, но это не сделали подарок. Общение с животным миром всегда приятное, тем более воспоминания, если детство приятное, это всегда вспомнить приятно. Так что я думаю, это для меня более такой подарок существенный, чем какая-то вещь. і тата привітала, і сама на конячці пострибала. Враження – це саме те, чим варто ділитись. Из опыта э, людей, которые обычно к нам обращаются, есть несколько сегментов. То есть часть это молодежь, которая скидывается и дарят э, подарок. Например, у нас была компания 6 девчонок», которые подарили парню прогулку на яхте. И они все вместе в компании поехали кататься и там отмечали э, день рождения парня. Э, есть подарки, когда вот одна половинка дарит второй и потом развлекаются вместе. Здесь мастер-классы суши. Ой, я бы это точно выбрала. То есть, когда к тебе домой приезжает... Мастер-шеф суши в этот в фирменной одежде с продуктами качественными и готовят и ты потом ешь суши своего собственного приготовления. Бывают случаи, когда вот молодежь у нас покупала на день рождения преподавателя в университете, они таким образом решили и подарок сделать, и чтобы это не было а, какой-то взяткой, и потому что это именно оригинальность, а, и таким образом отметили своего любимого преподавателя, показав тем, что он все-таки прогрессивный человек. Вражень забагато не бывает. Отже, не зволікайте, Даруйте приятные чувства своим близким и родным.